Мне кажется, что фестиваль привлекают не конкретно музыкой, а именно настроением, именно эмоциями, которые люди хотят получить от этого фестиваля. Если какое-то количество хотя бы людей поймет прелесть звучания симфонического оркестра, то есть пусть даже на примере сочетания с популярными песнями, но просто вот само это тембровое богатство, тембровое многообразие симфонического оркестра, и если вот люди это как-то распробуют на вкус и дальше будут погружаться в это больше, это замечательно. Честно говоря, специально для Светлогорска мы подготовили отдельную программу. Все-таки Балтийское море, да, это север. И поэтому сегодня первое отделение будет наполнено северными композиторами или вариациями. Это соната, маленькая оркестровая сюита Нильсена, датского композитора, опус 1, то есть это его первое сочинение. А также шотландские танцы Макса Бруха. Для нас это волнительно, поскольку вот Бруха и Нильсена мы исполняем в первый раз, и специально его выбирали именно для Светлогорска, мы еще его нигде не играли. Вот. А второе отделение мы решили все-таки посвятить традиционно Петру Ильичу Чайковскому. Специфика вообще этого фестиваля конкретно в том, что это все-таки курортный город. Люди приезжают абсолютно из разных уголков, и они потом эти впечатления разносят, делятся ими в своих родных городах. Как и любое событие музыкальное и объединяющее очень много людей, этот фестиваль важен именно вот этим чувством единения. Происходит какой-то момент, когда ты слышишь качественный концерт, неожиданно для себя испытываешь такие ощущения, которые тебя потом заставляют искать возможность посетить подобный концерт. Готовых вариантов нет, но для того, чтобы что-то узнать, надо пытаться это узнать. Завершилась программа летнего фестиваля классической музыки «Симфония ветра». Мы закрывали этот фестиваль популярной музыкой, хитами, которые вы каждый день слышите на радио. С нами вместе танцевали, пели, и нам кажется, что это очень здоровская возможность приобщить людей к музыке классической,